В ефірі розмова тему, і до того, як я представлю наші гостей, до того як я скажу про що будемо сьогодні говорити, пропонуємо вам послухати чудову музику у канані чудового колективу. Просто поки що не буду називати імен, назв, Я впевнена, що миколаївці здогадаються, кого вони бачать і що вони чують. Побачили фрагмент з ювілейного концерту нашого улюбленого миколаївського колективу Арснова під диригуванням заслуженого артиста України диригента Олександра Ганаболіна. І ця річ має свою чудову історію і має назву 60 тактів. Але поки що ми про це не будемо говорити. Я впевнена, що буде у нас у подальших програмах можливість про поговорити про Олександра Ганаболіна і про 60 тактів, і взагалі про його творчість. Але сьогодні у нас. Трохи інакший напрямок. Ми будемо говорити сьогодні про черговий концерт Арснова, про чудового диригента, якого запрошено створити цей концерт. І до вашої уваги наші гості Олександр Добровольський, директор Миколаївської обласної філармонії та гість нашого міста з міста Чернівці, чудово український диригент, народний артист України Павло Чоботов. Дуже рада вас бачити і дуже рада, що ми будемо анонсувати концерт. І перше запитання, якщо дозволити пане Олександре, до вас розкажіть, будь ласка, коли саме відбудеться цей концерт, проносити його нашим глядачам і на яку хвилю варто налаштовуватись нашим миколаївським меломанам? Наш черговий концерт відбудеться наступної неділі, 26 квітня, і програма буде різноманітна. Я сподіваюся, що Павло Миколайович більш докладніше вам зможе розказати про цю програму. Як завжди, буде виконувати Арснова програму, але цього разу ми працюємо не в Кірхі, а у будинку, управління внутрішніх, будинку культури, управління внутрішніх справ. Тому Хто збирався на цей концерт заздалегідь, будь ласка, зверніть на це увагу, тому що бували такі випадки, коли концерт проводився в кірхі, а публіка приходила деяка в костьол або десь в якесь інше місце. Тому читайте уважно афіші і запам'ятайте, будь ласка, о другій годині, як завжди, але в будинку Уведе. Ну, я впевнена, що ті, хто дуже хочуть потрапити на концерт Арснова, дуже хочуть почути е, зірок філармонії нашої Миколаївської, е, то вони будуть дуже уважними і встигнуть побачити все на тому місці, де потрібно. Я е, дуже хочу зараз прийти до е, Павла Миколаєвич до вас. Якщо дозволити таку е, трохи, таку е, асоціацію е, свою вам розповісти, коли е, Людина, я вже трохи так розуміюсь на хореографії, і в мене виникає саме така асоціація, що професійний танцівник, скільки б він не мав досвіду подорожі гастролей та іншого, він завжди, коли виходить на нову сцену, відчуває певне, певне тремтіння, певне хвилювання, адже це нова для нього сцена, це не рідна його сцена, це не та сцена, на якій він працює щодня. Мені здається, що диригент, який приїздить працювати з колективом, колективом не з тим, з яким працює кожного дня, який знає вже, от до, до я не знаю, до, до останнього краплинки. Ви приїздите працювати з цими людьми, ви починаєте о, якусь свою нову роботу, свою програму, і хоча ви вже знаєте, як це робиться, мені здається, що є певне хвилювання, певне таке відчуття, ніби наосліп щось робити, щось бо, боїтесь чогось не вгадати, не зрозуміти, не відчути. Чи є таке у вас, коли ви працюєте з арснова? Ну, по перше, я ще не працював з заснова, я тільки mm -hmm. сьогодні перший день, коли mm -hmm. це почалося, все. Але з другого боку Арсново для мене не новий колектив, бо моє життя так склалося таким чином, що моє життя на Україні почалося з Миколаєва, почалося іменно з камерного оркестру Миколаївської філармонії. Це було 32 роки тому. І тоді ми поїхали на конкурс. От колектив Ларіат Республіканського конкурсу це сталося саме тоді. І тому для мене такий. двойственное, можно сказать, угу. ощущение, да. Во-первых, это коллектив, как бы, для меня не чужой, а, с другой стороны, прошло столько времени. Люди все новые? Я люди не все новые, там, я смотрю с трогательным совершенно ощущением на тех людей, которые были тогда тоже. Вот. И в то же время, вот вы совершенно правы, когда говорите, что новый коллектив, новый концерт, новая программа в новом городе, это всегда тревожно. Это тревожно, потому что ты не знаешь, на что рассчитываешь. Uh -huh. Свой коллектив, с которым я занимаюсь в Черновцах уже 7 лет, камер, академический камерный оркестр Черновецкой филармонии, там я знаю все. И они меня знают, знают они чего от меня ждать, чего не ждать, я тоже Здесь пока все еще идет, так сказать, на ну, ощупь. Мы знакомимся. И это очень интересно. С одной стороны, для дирижера, потому что я должен понять быстренько, разгадать эту mm -hmm. загадку, как себя вести. А с другой стороны, для коллектива, потому что он тоже не знает, что от меня ждать. Вот это, тут вы совершенно правы, я с вами согласен. Это очень это такое... Вот я спросила да, про коллектив, yeah. и сейчас я думаю о том, что ведь вы также и нащупываете зрителя, слушателя, аудиторию Николаевскую. Это ведь тоже очень важно. Кон ну, зритель — это вообще всегда загадка, это всегда непредсказуемо. Бывают очень разные ситуации. Бывает так, что ты зрителя пришел, не то, что пришел, увидел, победил, да, но как-то сразу возник контакт с зрителем. И ты знаешь, что ты можешь позволить себе все, что угодно. Тебя поймут, тебе все простят. Шалить тебе... можно, да? <свят> да, все, что. угодно. Но бывает так, что ты делаешь что-то, а отзыва вот этого, uh -huh. от, отдачи из зала не чувствуешь, ни спиной, ни руками, ничем. Ни по гулу из зала, ни по лицам музыкантов. И тогда ты не знаешь, начинаешь сомневаться, начинаешь искать что-то. И вот пока ты не раскусишь эту задачу очень тяжело. Я не знаю, что меня ждет воскресенье. Скажите, ну вот каждый дирижер, который ä, работает с Арсновой, это такая, мне кажется, очень интересная, вот как сейчас говорят, фишка «Арсновы», то, что у них есть возможность пробовать себя в работе с разными, скажем так, руководителями проектов, да, потому что все-таки дирижер, приезжающий, он привозит свои идеи, свое видение, свое понимание, да, и каждый раз «Арснова» звучит немного э, иначе, э, как-то вот по-новому. Вот что-то в этом есть. В этот раз, что вы продумывали, как вы готовили, какие вот, вот, что вы хотите нащупать, чем вы хотите зацепить Николаевского зрителя? Ну, во-первых, отношением к серьезной музыке по-серьезному, потому что в программе будет звучать и Атарина Респиги, и будет звучать Антонин Дворжик. Это очень серьезные, очень такие достойные произведения для любого камерного оркестра любого уровня. И мне кажется, что в этом смысле и я получу какую-то пользу для себя. Я услышу и увижу, что происходит. В орке... И, и надеюсь, что оркестр я тоже смогу что-то такое предложить и со своей стороны. Это вот такая часть программы. А вторая часть программы, она построена на музыке такой более современной, более легкой, что ли, музыки. Это Астер Пьетцола и это Лерой Андерсон. Ну, то есть музыка как бы десерт, музыкальный десерт. Хотя с другой стороны, например, танго для четырех, который будет звучать в программе Астер Пицол, это отнюдь не так все просто. Это музыка отнюдь не легкого жанра. Там есть сложности, там есть философия такая не совсем обычная для нас, да. То есть вот это все очень интересно, мне кажется. Ну, дай бог, чтобы у нас что-то получилось. И я их попрошу немножко так наши зрители затаить дыхание, потому что чуть-чуть хочется отойти от этой темы, но мы вернемся обязательно чуть позже к ней. И я хочу задать вопрос по поводу мероприятий, которые сейчас, насколько я понимаю, длится, уже запущено в процессе. Конкурс «Золота струна». Так? Mm -hmm. uh, он сейчас уже начался, да, насколько я понимаю? Нет, Или вот -вот -вот он начнется? начинается в четверг. А, вот-вот. Угу. Расскажите, пожалуйста, про этот конкурс, потому что конкурс конкурсом, но поглядеть, увидеть, услышать, там есть что и человеку, который любит музыку. Правда? Конечно. Как это, где и что? Расскажите, пожалуйста, в двух словах. Конкурс «Золотая струна» в этом году будет проходить уже седьмой раз. И на этот конкурс приезжают из пяти областей участники. Это и учащиеся музыкальных школ, училищ музыкальных и колледжей культуры, консерваторий, академий. То есть задействованы все уровни обучения. И это очень важно с той позиции, что дети могут видеть свою перспективу. То есть зачем они учатся в музыкальной школе? Возможно, они захотят учиться дальше в музыкальном училище. Учащиеся музыкального училища видят студентов консерватории, они видят свое будущее, свою перспективу. Ну и, конечно же, почему не просто фестиваль, а конкурс? Потому что Соревнование в любом виде, оно интересно. Будет это спорт, будет это музыка, искусство, то есть в любом виде соревнование это всегда интересно. Сравнить одного исполнителя другого и дети с удовольствием принимают в этом участие. Поэтому вот этот конкурс который будет проходить он очень полезен на всех уровнях исполнительства и открывается он у нас в четверг конкурсное прослушивание будут с утра в областном дворце художественного творчества на углу Фалеевской и Большой Морской будут соревноваться там оркестры и ансамбли. И в музее Верещагина будет прослушивание солистов. С 9 утра жеребьевка, с 10 конкурсное прослушивание. А уже торжественное открытие самого конкурса будет проходить в русском театре в 17.30 и это будет концерт оркестра народных инструментов колледжа культуры под управлением Ольги Каминарец с участием ведущих солистов города всех наших культурных заведений и филармонии, и колледжа культуры, университета культуры. Поэтому, так сказать, лучшие голоса, лучшие солисты будут собраны в этом концерте. Вход свободный, поэтому всех желающих приглашаем на это мероприятие. В пятницу будут продолжаться конкурсные прослушивания в обоих категориях и солистов, и ансамбля оркестры. И вечером в 16 и в 17 часов состоятся мастер-классы по сопилке и флояре и по домре. Поэтому желающим повысить свой уровень знаний и познать какие-то тайны, исполнение на этих инструментах, добро пожаловать в колледже культуры, в первой аудитории будут проходить эти мастер-классы. И в субботу завершается фестиваль, торжественное закрытие состоится в 14 часов в Кирхе на Адмиральской, поэтому желающие услышать концерт победителей и увидеть все это собственными глазами, добро пожаловать на это мероприятие в субботу. А я хочу глядачам запропонувати фрагмент одного з минулих років виступу колективу Взори на конкурсі Золота Струна і композиція Веснянка, яка особисто мене дуже так зачепила, вона дуже така класна, дуже колоритна. Декілька хвилин музики ми знову повернемось до посіти з нашими гостями. Io nemmeno. Не конкурсанти, але учасники, так гості фестивалю, гості конкурсу. І е, мені здається, що коли ми бачимо ось такі виконання на Миколаївській сцені, де може, можливо, ми не маємо поки що змоги влаштовувати шоу, так, але ми маємо змогу демонструвати нашим глядачам таких музикантів, таких артистів, які самі самі є спецефектами власних виступів. І це. Ну, це найцінніше, що ми можемо побачити, що ми можемо почути, і це варто дуже цінувати. І мені здається, що а, приємно відвідувати конкурси ще з тої точки зору, що а, ми можемо потім хвалитися і говорити, а, ми бачили ці хлопчиків та ці дівчат, коли вони ще були конкурсантами, а зараз вони такі зірки. Ми бачили ці перші кроки. А, але якщо дозволити, хочу повернутися все ж таки до концерту Арснова то, Миколаючу, ми вже говорили про те, що а, ну, починати працювати з новими людьми, хоча як це знайомий вам колектив, але а, склад його вже оновився практично. Так? І це нові люди, і а, ваше бачення, і ви а, так хвилюєтеся трохи, так про просто, що ми говорили до цього музичного кліпу. А, але коли ви починаєте працювати, кожен диригент я впевнена має своє свій особистий підпис. Так ми можемо чути музику, коли люди справді розуміються на цьому. Вони чують особистий підпис диригента, вони знають. Хто над цим працює? Вони знають, хто пропустив ці, ці емоції дав через себе. Як ви вважаєте, який є ваш особистий підпис? Що для вас є найважливіше, найемоційніше в роботі над такими концертами в роботі з колективом? Незважаючи на що, всі почують і знають, що це працював Павло Чоботов? Ну ви мене в краску ганяють, тому що ну, особливий почерк. я всегда стремлюсь к тому, чтобы как можно точнее в работе над программой передать, попытаться передать, по крайней мере, замысел автора. То есть я, я раб партитуры, я раб того, что, на мой взгляд, хотел передать людям тот или иной композитор. Вот от себя тяну какое-то свое видение. Вы понимаете, об этом, мне кажется, заботиться особенно не нужно специально, потому что мы все разные, по-любому, любой человек одно и то же прочитает по-своему, да? Вот спросите 10 человек или 100 человек, вышедших с концерта любого, там, симфонического или камерного, о чем это было, о чем это была музыка, вы получите 10 или 100 совершенно разных ответов. Каждый увидит и услышит свое. Точно так же и, и дирижер, точно так же и музыкант. Поэтому, когда сталкиваешься с новым коллективом, да даже и со своим коллективом, но на новом репертуаре, на новой программе, задача в том, для меня, я себе вижу, чтобы свое видение довести до людей, убедить их в этом, чтобы мы стали однодумцами. Mm -hmm. Чтобы мы работали одну справу. Mm -hmm. Чтобы мы, не дирижер боролся с оркестром, оркестр ему сопротивлялся, там что-то такое. Да? Нет, чтобы мы прониклись одной, одним замыслом, одной идеей. И вот это, собственно говоря, и есть существо нашей работы. Я пытаюсь убедить музыкантов в том, как я себе это представляю. Они на это или идут, или возражают. А я должен убедить. Mm -hmm. А вот скажите. Вот и все. Я... Вот и весь почерк, я должен быть, э, ну, то есть убедительным для музыкантов. И тогда мы одна семья, мы делаем одно дело, и нам нет преград ни в море, ни на суше. А скажите, вот э, к, <с, с каким настроением э, должен уходить зритель э, с ваших концертов, чтобы, понима чтобы вы поняли, что вот все удалось? Какое это должно быть? Это должно быть... Какое-то вот задумчивое состояние должно быть с экзамена глазах, да. Завис... На глаза, в это 50. зависит от того, что мы играем, какой репертуар. Да? Если этого, люди уйдут с задумчивым видом после музыки Лерой Андерсона, я буду в отчаянии. Если они будут хохотать после, скажем, 12 слов и 7 слов Спасителя на Христе, Гайдна, я тоже буду в отчаянии. Это очень по-разному Это очень по-разному всегда бывает. Но по-любому они должны уйти немножко изменившимися. Конечно, приятно иной раз слышать после концерта. Вот мы приехали, допустим, там в Хмельницкий, да, например, со своим оркестром. Мы вышли после концерта, нас в фойе встречать люди говорят, вы наикраще, вы наикраще, вы сам и сам. -за". Ну, это приятно слушать. Ну, это кто-то, может быть, ему так показалось, кому-то по-другому. Для меня, например, показателем удачного концерта всегда бывает, ну, когда зал, конечно, само собой, когда люди встают после концерта. Mm -hmm. То есть, вот, может быть, это самонадеянно и немножечко нескромно, но я считаю, что если люди после концерта, после нашего выступления в зал не встал, значит, концерт не очень получился. Значит, не побудило, да? Значит, да. Отдать это. Эмоциональную... Есть, то есть должно быть такое эмоциональное воздействие, что человек уже не может просто спокойно отхлопать, улыбнуться, зевнуть там и пойти куда-то по своим делам. Я, я очень хочу, чтобы зал стоял. И в течение концерта, и Нет, в финале, потому что, ну, мало ли, знаете, может и в течение концерта кого-то побудит. вот эмоции, в стадии поаплодировать. и, ну, Николаевский зритель вообще очень эмоциональный слушайте. есть такое, есть, вот, поэтому я вам желаю, чтобы все ваши планы удались, реализовались и чтобы Николаев знал, что когда приезжает Павел Чебатов, стоит ждать. Сильних емоцій позитивних большой вам спасибо за то, що ви прийшли, проанонсировали. Я думаю, що буде аншлаг. І глядачам в фіналі нашої бесіди я пропоную ще один чудовий музичний твір у виконанні Арснова музика на біс під деригуванням злушної артистки України Оксани Мадараш. До наступних зустрічей, гарних вам емоцій!